Прослушал аудиозаписи опросов, которые остались в наследство Абхазии от так называемых иностранных политтехнологов. На них допросы кандидатов в депутаты в органы местного самоуправления и опросы лояльности граждан Абхазии к России и Бадригунба. Прежде чем изложить суть, должна сразу отметить, что ничего более непрофессионального в своей жизни я не слышала. Если товарищи, именующие себя политтехнологами, так же, как в Абхазии, поработали в Запорожье, Ростове или Африке, то на стол их кураторам легли данные, полностью искажающие общественно-политическую реальность. Начнем со своих баранов. Здесь самое удивительное не то, какие вопросы им задает Иван Рева, а то, что люди, которые собирались стать, а некоторые и стали народными избранниками, не испытывают дискомфорта, отчитываясь о своих планах, намерениях, с воодушевлением расписывая свою биографию, косноязычно хвастаясь 2 или 3 образованиями перед иностранным гражданином, не имеющим никакого представления ни об Абхазии, ни о его жителях. Отдельная песня «Вопросы о лояльности». Но о них лучше поговорить в рамках опроса, которые проводились как в социальной сети, так и вживую на улицах города, в магазинах, на автозаправках и госучреждениях. И опять сочувствую тем, кто будет формировать мнение об Абхазии, о настроениях и общественно-политической обстановке в нашей стране. Цель опроса – выявить отношение к России и к Бадригунба через прямые вопросы. Представляете, да, подходит к абхазу русский парень и спрашивает, как вы относитесь к русским, к России? А что, собственно, имеется в виду? Пушкин, Достоевский или Бродский, Малевич? А может, Ленин, Сталин? С таким же успехом можно спросить об отношении к Армении или Турции, выяснить степень религиозной толерантности. И желательно, чтобы эти вопросы задавали армянин и турок, христианин и мусульманин. Тогда вы получите результат, который вас интересует. 100%. Удивительная корректность прослеживается и в вопросах об отношении к Владимиру Путину и к Бадригунба. Здесь, в Абхазии. Конечно, умилило, как Иван Рева заверял опрашиваемых, что опрос анонимный. Анонимный – это лицом к лицу в Абхазии. Ребята, не устаю удивляться в вашей наивности. Вы нас с многомиллионным Китаем не перепутали? И это еще мы и слова не сказали о построении вопросов. Вот такой диалог. Как вы относитесь к Бадригунба? Хорошо. А что вы знаете о его работе? Ничего. А теперь вниманию правоохранительных органов Абхазии, Совбеза и гаранта Конституции. Вопросы, связанные с ликвидацией независимости нашей страны, с выражением гражданской активности. Здравствуйте, меня зовут Иван. Помогите мне в исследовании. Я для университета провожу соцопрос, и вот очень важно узнать ваше мнение. Скажите, пожалуйста, Россия и Абхазии следует объединиться в единое государство с общей армией, валютой, внешней политикой и органами власти? Абхазии следует войти в состав России и стать одним из субъектов Российской Федерации? И еще, в вопросах никак не учитывается та часть общества, которая отказывается оглашать свое мнение. В основном это протестный электорат, и он, собственно, и должен быть интересен тем, кто изучает общественное мнение. Потому как и ежу понятно, что эти опросы от АГУ, как говорит Иван Рева, проводятся сугубо для российских кураторов. И именно по таким, с позволения сказать, идиотским лекалам формируются выводы о ситуации в нашей стране. Логическая цепочка такова. По выводам принимается решение, реакция на которые зачастую удивляет и тех, кто принимает их за пределами Абхазии, и, конечно же, граждан и жителей Абхазии. Потому как одно дело сказать приятное не понимающему тонкости абхазского этикета гостю, и совсем другое дело сказать правду случайному прохожему. И совет получателям конечной продукции. Не тратьте деньги, господа, на офисы для политтехнологов, на проживание их в Абхазии, создание анонимных ресурсов, полную картину и исчерпывающую информацию о настроениях в Абхазии можно получить, не отходя от компьютера в социальных сетях. Здесь и диалоги, и полемика по любым вопросам, и общественно-политические настроения.
И по стране не бродят парни, раздражая граждан Абхазии глупыми вопросами.